далекой стране началась история под названием «Звездный сон» и таинственный корабль Инк и Джексон, два юных исследователя космоса, весело бороздили просторы космоса на своей сверкающей ракете. Сегодня они направлялись к космической станции, чтобы проверить новый телескоп. «Интересно, что мы увидим?» – спросила Инк, поправляя свои очки. Она всегда любила смотреть на звезды и мечтать о далеких мирах. «Надеюсь, супергероев. Или